Пап, у тебя больная поясница. Не сиди там. Я сделаю. Остановись. Почти готово. Вставай. Хорошо. Я сделаю. Сядь здесь. Сюда. Садись. Все нормально. Вот. Отдохни, выпей чаю. Живем здесь более 20 лет. Вы с Ми выросли в этом доме. Мы потратили на него 40 тысяч юаней. Всего 40 тысяч? В те времена это была немаленькая сумма. Правда? Папа, мы продадим этот дом? Нет, твоя мама не продаст. Хочет убрать комнату и сдать ее. Перед нашим домом средняя школа, а позади старшая. Легко сдать в аренду. Ты рисовала здесь. Что это такое? Картина. Красивая и уверенная в себе начальница Сюйхондоу, нищая Сюйхунми. Когда я это нарисовала? Я хотела быть начальницей в детстве. Ты переехала сюда, когда училась в начальной школе, около 7 лет. Когда вспоминаю, ты была такой интересной в детстве. Окончив школу, ты приходила в мой продуктовый магазин. Джан, торговавший по соседству, спрашивал, зачем ты пришла, а ты отвечала, что пришла забрать папу. Если станешь боссом в будущем, не позволишь папе продавать рис. Но ты все еще хочешь открыть продуктовый магазин? Да. Я был занят работой всю свою жизнь. Скучно развлекаться каждый день. Занимайся работой по дому, готовкой и спортом с мамой. Это довольно приятно. У тебя небольшие расходы и есть депозиты. Мы с сестрой можем полностью содержать вашу с мамой жизнь. Да. Дни проходят вот так. Мы стареем и становимся бесполезны. Почему ты думаешь так? Кто это сказал? Зачем ты это сказал? Все стареют? Тебе всего 60, ты еще молодой. Раз я еще молодой, почему не разрешишь открыть продуктовый магазин? Открытие магазина означает открытие бизнеса. Начинать бизнес слишком напряжно, верно? Если решишься на это, не сможешь сдаться. Можно подумать, открыть продуктовый магазин легко. И нужен лишь фасад магазина. Но управлять им сложно, не так ли? Сначала нужно купить фасад, затем арендная плата, плата за оформление. Еще нужно купить товары. Папа, ты подумал о том, какие товары купить? Какой источник товара дешевле? Как установить цену и сколько продать? Для покрытия расходов. Дело не в том, что я не хочу, чтобы ты работал. Я не хочу, чтобы ты открывал продуктовый магазин. Я всю жизнь был начальником продуктового магазина. На что еще я способен? Наш микрорайон нанимает охранников, я узнавал об этом. Сказали, слишком стар. На парковку компании, в которой работает муж Кэсин, требуется охранник. Нет ограничений по возрасту, но там ночная смена. Боюсь, не смогу работать допоздна. Папа, мы с сестрой считаем... Ты работаешь всю жизнь. Тебе уже 60. Мы хотим, чтобы ты ни о чем не беспокоился. Живи счастливо. Я счастлив, конечно, счастлив. Что ж, мы живем в мирное время. Мы с твоей мамой в гармонии и здравии. Ты любишь и уважаешь нас. Мы не беспокоимся о еде или одежде. Как я могу быть несчастным? Я очень счастлив.
Но если я найду чем заняться, то внесу небольшой вклад и буду счастливее. Хорошо. Я подумаю об этом. Сюй Хон Доу и Сюй Хон Ми. В то время ты была такой маленькой, но сейчас... Папа, что скажешь, если я начну бизнес и стану начальницей? Это хорошо. Я серьезно. Хочешь открыть продуктовый магазин? Нет. Почему бы не открыть гостиницу? Конечно, ты сможешь. Я серьезно. Я тоже серьезно. Что бы ты ни делала, думаю, справишься. Правда? Да. Алло, Кэсинь, что хочешь поесть? Как ты мог позволить Кэсинь самой забрать посылки? Такой глупый. А если что-то случится? Все нормально. Не стойте у двери. Сначала спасите мою жену. Что вы сказали? Здесь такого правила нет. Мы постараемся спасти обоих. Как она? Доктор, спасите их обоих. Не волнуйтесь, доктор. Не волнуйся, садись. Не волнуйся. Операционная. Доктор идет. Родственники Ян Кэсинь, вот ребенок. Мама в порядке? Поздравляем, обе в безопасности. Спасибо, спасибо. Хондоу, возьми ее. Давай, Цайшен, посмотри на нее. Она такая милая. Тетя и дядя пошли готовить для тебя питательную еду. А твой муж с мамой ушли собирать вещи. Твои родители пошли проверить ребенка. Они в порядке, не волнуйся. Хондоу, не поранился ли ребенок из-за моего падения? Ребенок в порядке. Хотя ожидаемая дата еще не наступила, плод созрел. Тебя привезли и сделали операцию. Ей хватит кислорода, не волнуйся. Ты так напугала меня, когда позвонила. Как будто ты умирала. Я не знала, буду ли я в порядке. Случись что, у меня не будет шанса сказать. Когда я ждала скорую помощь, я думала о многом. Я не хотела ничего, только быть живой. Вчера я поругалась с мамой. Я пожалела об этом. Ребенок был небольшим, и положение плода нормальное. Я купила браслет с созвездием для нее, хотела нормальных родов. Все зря. Я ничего толком не приготовила. Многое может случиться, когда не ожидаешь. Не накручивай себя. Отдохни. Твоя сестра в порядке? В порядке. Ты не видел тогда моих родственников? Впервые так паниковали. Тетя даже стоять не могла. Ты тоже испугалась? Конечно. Она позвонила и показалось, будто она умирает. Напугала меня до чертиков. Даже не могу сейчас уснуть. Мне страшно. А может мне прилететь к тебе завтра? Зачем прилетать сюда? Я просто хочу увидеть тебя. Я пошутил. Только связался с компанией по тимбилдингу, что ты рекомендовал, и недавно продавал картошку. Сейчас я очень занят. Ты пошутил? А если ты понадобишься мне в Пекине, приедешь? Конечно. Я серьезно, не шучу.
Иди на работу, ложись пораньше. Хорошо. Не думай слишком много. И позаботься о сестре. Кстати, твои сливы через несколько дней стали слаще. Они вкусные. Желудок заболит, если много съешь. Не ешь слишком много. Пока. Се! Се! Вставай! Давай! Что? Что случилось? Успокойся и расскажи. Что такое? Мы сделали это! Что сделали? Книжный магазин! Только что звонили из книжного! У нас получилось! Получилось? Да! Правда? Получилось! Сначала сниму их. Мы должны съесть что-нибудь и отпраздновать вечером! Правда? Правда? Отлично! Ты сделал это! Да, наконец получилось. Поздравляю, поздравляю! Я должен поздравить и тебя. Ты тоже внесла свой вклад. Ты внес больший вклад. Благодаря тебе деревня Юньмяо стала прекрасна. Сюй Хундоу, если... Я имею в виду, если после построения книжного магазина здесь станет больше перспектив. После того, как построят отели, пансионаты и все станет лучше, рассмотришь вопрос о переезде и здешней работе. Чем я буду там заниматься? Сейчас здесь ничего нет, и будущее точно не светлое. Я имею в виду в будущем. Конечно, не страшно, если не хочешь приезжать. В Пекине у тебя будет лучшая жизнь и шансов больше. Я просто спросил. Я подумаю об этом. Правда? В отличие от тебя, я не шучу весь день. Я не шутил весь день. Не говори так. Но мне нечего сказать, я еще не завтракал. Хорошо. Буду спать дальше. Извини, что разбудил. Спи дальше. Пока-пока. Бог благословил меня. Мам, еще 5 минут. Я не буду завтракать 5 минут. Что ты делаешь? Хватит. Мама, она каждый день спит до полудня. Почему ничего не скажешь? Она была с Кэсинь в больнице. Поздно легла прошлой ночью. Оставь ее. Давай. Хунми, иди завтракай. Когда ты приехала? Почему мне нельзя приехать? После переезда я узнала про падение Кэсинь.
Вот и приехала в выходные вразумить тебя. Где Линдан? Не здесь. Вставай! Вставай! Пойдем со мной в больницу. 5 минут. Нет, вставай. Вы двое, хватит скандалить, идите сюда. Давай, вставай. Ленивая ты свинья. Мама, эту свинку можно подавать к столу. Вставай. В тот день Доу с папой убирались в старом доме. Твоя тетя плакала, когда звонила мне, сказала, что Кэссинь упала. Я была потрясена, и сердце так быстро забилось. Муж Кэссинь запаниковал. В больнице вел себя как полный дурак. К счастью, Доу была там. Вся семья паниковала. Доу помогала молча. Она выросла, чтобы быть полезной. Да, стоило вырасти такой. Твоя мама умеет готовить. Жаль, что мы не открыли ресторан, правда? Абсолютно, не ешь так быстро. Не ешь слишком много, высокий сахар в крови. А ты ешь больше. Я на диете. Ешь больше. Она улыбается. Заснула? Прошло много времени с тех пор, как я держала ребенка. Молодец, Хунми. Хундоу не осмелилась взять. Сказала, она маленькая и хрупкая, боится причинить боль. А если клиенты твоего отеля попросят подержать ребенка? Просто сделаю это. Хунми, ты смотрела рекламный ролик, который Хундоу помогла снять на отдыхе в Юньнане? Да, а что? Видела парня, держащего ее за руку на берегу моря? Что ты думаешь о нем? Да так себе. Думаю, он красивый. Он слишком беден. Беден? Он начинает свой бизнес, и ты это знаешь. Он хорошо ведет дела. Когда ты была там, он же хорошо заботился о тебе. А ты говоришь, что он беден. С тобой что-то не так. Я сказала про бедность. Чего ты злишься? Считаю, ты не права. Почему нельзя так сказать? Почему ты агрессивна? Я агрессивна? Я агрессивна? Это я агрессивна? Буду молчать. Как забавно. Иди и помоги мне, ладно? Давай сам, я занят работой. Книжный? Скоро выберут место. Хорошо с бизнесом. После решения проблемы с книжным тебе стало лучше. Как ты себя вел раньше? Был странный, я не привык к этому. Просто привыкни. Скажу тебе кое-что. Я предчувствую свою женитьбу. После усердной работы. За 2 года, когда построим книжный магазин. Что? Построив книжный магазин, Сельком подарит тебе жену? Верно. Бог подарит мне жену. Я говорил, тебе стало лучше. Снова сошел с ума? Сюй Хундоу давно уехала. А ты все еще сходишь с ума. Это не твое дело. Я и не лезу в это. Дядя Яо, Гуандзюнь! Я милая? Парень подарил. Еще одна сумасшедшая. Миленько. Дядя Яо, угостишь нас сегодня? Угощу. Цинь, разве ты не рассталась с Ян Джинанем? Нет. Почему нет? Влюбленные ссорятся. Если не ссоритесь и не расстаетесь друг с другом, с простыми отношениями станет скучно.
Но это может ранить твои чувства. Любовь нужно проверять. Забудь. Зачем мне говорить? Ты не поймешь. Я права, дядя Яо? Да, любовь необходимо испытывать трудностями. Но не слишком часто. Не расставайся с ним часто. Сам же просил меня. Сделаешь, как я скажу? Почему не слушаешь папу? Я сказала это, чтобы дать ему понять серьезность проблемы. Кроме того, я была зла и не хотела расставаться. Ведь Ян Джинань такой красивый и милый. Я не могу отдать его другим. Он такой хороший. Ты видел его, Яо? Да. Он выглядит хорошо. Не просто хорошо, он красивый. Похож на звезду. На какую звезду? Не твое дело. Дядя Яо, не сдавайся. Хоть ты и старый, у тебя темная кожа, поверь, даже дикие лилии цветут весной. Тебя тоже ждет красивая любовь, как у меня. Красивая любовь? Очевидно, твой дядя Яо сошел с ума. Он без ума от женщин. Он воображает, что после построения книжного Сельком подарит ему жену. У меня есть предчувствие и уверенность. Когда построим книжный, я женюсь. Видишь? Разве не сумасшедший? Это слишком долго откладывалось. Пришли мне завтра. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Отпусти меня. Отдай мою обувь. Нет. Нет? Отдашь или нет? Хорошо. Отдашь или нет? Хорошо. Отдам. Отпусти. Сюй Хунми. Сюй Хундоу! Сюй Хундоу! Прежде чем найду место похоронить тебя, верни мне мою обувь. 5, 4, 3, 2, 1. Опять пельмени? Твоя сестра приехала. Конечно, поедим пельмени. Я помогу тебе. Незачем. Повеселись с сестрой. С ней она собирается похоронить меня. Прямо здесь. Ваш возраст вместе составляет около 70 лет. Почему до сих пор ведете себя как дети? А ваш с мамой возраст составляет около 100. Вы такие же. Мам, что ты делаешь? Не могу больше жить с ним. Выбирайте одного из нас. Снова поссорились? Выберу сестру. Ты мне не нужна. Пап, из-за чего поссорились? Я сказал, что не открою продуктовый магазин, просто хочу выйти на работу, а она все еще сердится. Выйти на работу? Время собрания. Я просто хочу работать. Хорошо, вот. Президент, вот ваш чай. Собрание начинается. Сяолю, ты была против, говори. Как ты меня назвала? Осторожно, горячо. Прошу, выскажись. Хорошо, я скажу. Сюйдзянго. У нас четкое разделение труда. Твоя работа снаружи, моя внутри. Нам нужно растить стариков и детей. Мы содержим семью вместе. Нет, ты содержишь больше, а я меньше. Не скромничай. Ты много потратил на нашу семью. Мы видим это.
Продавал зерновые культуры и масло. Сколько заработал на мешке риса? Ты просто хотел сэкономить. Никогда не нанимал других. Сам выгружал весь товар, работал с утра до ночи. И что? Проблемы с поясницей? Ты права. Моя поясница. Почему нахваливаешь меня сейчас? Конечно, должна похвалить тебя. Стоит похвалить за твой вклад в семью. Тебя нужно хвалить. Я просто честна. Я всегда была честной, справедливой и открытой. Открытой. Ты был беден и не окончил среднюю школу. Почему? Хотел зарабатывать деньги, поэтому пошел на работу. Но я другая, я закончила техникум. В то время я была самым грамотным человеком. Когда соседи конфликтовали, они звали меня рассудить их. Мама самая лучшая. Как же я могла тебя обидеть? Да, ты права. Я понимаю, ты хочешь выйти на работу, но я не хочу больше беспокоиться о тебе. А твоя поясница? Было время, когда ты не мог ни сидеть, ни стоять из-за боли. Я ходила за тобой в больницу. Тебе делали иглоукалывание, а я приносила лекарства. Когда ты был в больнице, я арендовала пружинную кровать, жила в коридоре больницы. Зимой. Ветер был такой сильный. У меня поднялся жар, когда ты жил там. Нужно было позвонить и сказать нам. Это бесполезно. Вы обе работали далеко. Зачем звать вас вернуться сюда? Подумай об этом, Сюйденьго. Мы уже стареем. Если мы здоровы и счастливы, это хорошо для их карьеры, верно? Да. Поэтому я не открою продуктовый магазин. Доу проанализировала все детали и раскритиковала меня. Признаюсь, в то время я думал, что это было легко. Ты уже стар, что ты можешь сделать? Охранник должен быть моложе 45 лет. Ты слишком стар для этого. На что ты сгодишься? Охранник на складе? Топить котел? Это ночные смены. Как ты справишься? Заработанные деньги не покроют медицинские счета. Папа, не выполняй работу, которая вредит твоему телу. Но я думаю, папа все еще способен на что-то. Послушай, Доу. Я могу арендовать несколько полей в деревне и что-нибудь посадить. Думаешь, справишься? Глянь на чеснок, посаженный тобой в цветочном горшке. Он вырос? Вырос? Я родился в крестьянской семье. В поле сажать нельзя, придется наклоняться и сажать. Навредит твоей пояснице. Но я ничего не могу сделать. Я могу только продавать зерновые культуры. Не скромничай, ты можешь и питаться ими. У нас собрание, почему ты так агрессивна? Ты не можешь так говорить, Гуйцинь. Называешь меня свиньей, я против. Поддерживаю. Мам, не будь такой агрессивной. Ладно, ладно. Вы двое слушайте внимательно. Если для тебя найдется подходящая работа, я поддержу тебя. Хорошо. Но если она навредит твоему телу или причинит вред здоровью, то я точно буду против. Мам, давай зададимся этой целью. Нужно придумать решение. Да, придумай решение. Но, папа, не возлагай больших надежд. Тогда зачем ты это сказала? Пап, нашему комитету собственников нужен доброволец. Нет. Я хочу зарабатывать деньги. Видишь? Скряга. Приготовим пельмени. Подожди. Раз моя сестра тоже сегодня здесь, мне нужно вам кое-что сказать. Что такое такая загадочная? Это не к добру. Послушайте ее, пусть расскажет. Папа, мама, сестра. После тщательных размышлений я хочу жить настоящим. Это не просто каприз. И это то, чего я хочу больше всего. Думаю, это разумно. Хороший шанс с большими перспективами. Не говори слишком много, просто скажи нам. Сначала расскажу про ход мыслей. Ладно, давай. Дорогая семья, я пока не хочу возвращаться к работе в Пекине. Хочу купить гостиницу и управлять ей в деревне Юньмяо. По достоверной информации, цена трансфера дешевая. Рядом будет книжный магазин Шаохуа. Идеальное время купить гостевой дом. Моя специальность — гостиничный менеджмент. Я хороша в этом. И нашла партнера, который купит его вместе со мной. Мы обсудили это и все подсчитали.
Можем оплатить первоначальные расходы. Что касается плана на будущее, нужно время для его разработки. Пока не расскажу о нем. Говоришь, даже нашла себе партнера? Моя вип-клиентка Цю знает о продвижении бренда гостиничного бизнеса. У нее все отлично. Открыла много отелей, звала присоединиться, я отказалась, потому что хочу создать свой бренд. У нас разные идеи. Потом я нашла другого партнера. Насчет идей сейчас не буду рассказывать. После того, как закончу план, покажу его вам. Денег хватит? Да. Приготовим пельмени. Я почищу чеснок. Сюйхундоу. Неудивительно, что нашла парня в интернете. Мам, хочу овощные пельмени. Хорошо. Можно приготовить пельмени в пароварке для булочек? Видишь? Я могу различить, какие пельмени налепила мама. Пельмени как люди. Папа скупердяй, поэтому налепил маленькие. Не думаю, что это так. Посмотри на полку, что он смастерил. Как мне дотянуться? Сам берет каждую чашку, он это заслужил. Я помогу. Где перец и соус чили, который я купила? Мама, Он здесь. ты одобряешь? Говорю тебе, соус должен быть вкусным. Где соус чили, который я купила? Я знаю, где он здесь. Положи больше соуса чили, будет вкусно. Вкусно. Хотя ваша мама разозлилась, она не положила больше соли. Ее следует похвалить. Кто разозлился? Не хотела разговаривать. Мам, ты положила сушеных мелких креветок в начинку из лука-порея? Если положить мясо или сушеные креветки, будет невкусно. Это вкусно, ешь больше. Ну? Что вы думаете об открытии гостевого дома? Доу, меньше болтай во время еды. Вот, ешь больше. Съешь говядины. Мама, вот. Вкусно? Да. Так вкусно. Твоя мама такой специалист. Гуйтинь. Будет жаль, если я не открою ресторан. Так хорошо. Она должна покрыть все вокруг лица. Тогда будет полезно. Освежает и так здорово. Хочешь? У нее есть. Как она могла купить такие дорогие маски для лица? Мама, пусть справится сама. Она же настоящий знаток этого дела. Верно, специализировалась на этом. Да. Я не занималась заправкой кровати. Ты сердишься? Ладно, ладно, не злись. Мам, что ты хотела мне показать? В моей комнате новую тумбочку. Вот. Чем хороша тумбочка? Что ты делаешь? Почему не спишь? Не могу заснуть. 3 часа ночи. Что думаешь? Думаю о чем? О гостевом доме. Спроси маму. Так раздражаешь? Что такое? Сюньцзяньго? Призрак поймал меня за ногу. Что случилось? Что такое? Боже мой. Сюйхундоу. Непослушная девчонка. Почему ты там сидишь? Напугала меня. Выпей молока. Что ты делаешь? Разве ты не видишь?
Мы намеренно игнорировали и дразнили тебя, чтобы ты поволновалась. Знаешь, мама звонила мне и все рассказала. Она сказала, Доу стала дикой после этого путешествия. Когда говорит о друзьях, она так счастлива. И тот, кто хочет начать с ней бизнес, тот... Сяосе. Да, Сяосе. Они посылали друг другу персики и сливы. У них близкие отношения, такие близкие. Они все еще так близки? Прошло столько времени? Верно. Она даже попросила Ли Юйлинь привезти туда туристов и составить план. Даже созванивались в полночь. Говорю тебе. Думаю, они будут вместе. Правда? Я знаю, что она захочет сделать после переезда. Ты одобряешь? Да, конечно. Если он ей нравится, я в порядке. Одно требование – остаться в живых. Нансин. А Кисинь упала несколько дней назад. Чувствую себя небезопасно, думая об этом. Ми, один в Юньнане, а другая в Пекине. Как они могут быть вместе? Любовь в режиме онлайн. По сети. Это ненормально, они должны быть вместе. Дочь твоей тети вышла замуж на северо-востоке. Теперь они будут жить полгода в Санья, а другую половину в Харбине. Они живут комфортной жизнью. Верно. Она вышла на пенсию. Но Доу нужно работать. Они найдут решение. На самолете. Так быстрее. Самолет? Дорого летать каждый день. Ты не понимаешь. Се, он босс. Как босс может быть бедным, верно? Ты такой скряга. Он богатый, но выплачивает несколько кредитов. На мой взгляд, пока он хороший, и они нравятся друг другу, мы одобряем. Верно. Ми, когда ты нашла парня, мы с твоей мамой не смотрели на него свысока, верно? Зачем смотришь свысока? Потому что у него такая семья? Посмотри на себя. Не говори правду так прямо. Ты такой скряга. Сначала нужно обсудить это со всей семьей. Ты сама все продумала, а после рассказала нам. Мы проигнорировали тебя, и что? Но мне самой нужно здраво мыслить. Я не только что закончила универ. Требуется мужество, выбрать другой путь и найти место, чтобы начать заново. Ты права. Я думала, тебе нравится твоя прежняя работа. Нравилось. Возможно, мое мнение изменилось. Я чувствовала себя такой маленькой, такой неважной. Когда стояла там, люди смотрели на меня. Но я думала, что меня никто не видел. Знаешь, когда я увидела часы в отеле, то почувствовала себя пружиной на стрелке. Движешься вперед, она подталкивает тебя, но ты не знаешь, куда идешь. Просто передвигаешься. Я ощутила, что не могу здраво посмотреть на себя. Это скучно. Занимаю ли я ту должность? Или там будет кто-то другой? Не имеет значения для отеля. Поэтому только с моей лучшей подругой я чувствовала, что я важна в этом городе, и что мной кто-то дорожит. Сестра. После смерти Нансин мое сердце стало пустым. Казалось, будто мои ноги не касались земли.
Я не знала, куда идти, и не знала, где я. Я не хотела ничего делать каждый день, и меня ничего не интересовало. Не плачь. Поэтому я уволилась. Нансин хотела, чтобы я делала то, что хочу. Но я не знаю, что хочу делать. Большинство людей этого не знает. Ты тоже? Я не уверена. У меня сейчас стресс. Но у меня есть хороший муж и ребенок. Поэтому я счастлива. Это хорошо. То, что есть в настоящем. Это здорово. Я никогда не думала об этом. Хорошо это или плохо, кто определит? Кто обещает, что путь, что ты выбрала, хорош? Поэтому просто живи. Работа, замужество, ребенок, покупка дома, покупка машины, двигаться в чужом темпе, быть заодно с толпой. Я всегда останусь в безопасной зоне. Сестра, это первый раз, когда ты выглядишь такой буржуазный и отстраненный. Головоломки или загадки. У меня нет на них времени, они требуют энергии. Внутреннего истощения, как у тебя. Да, это я. Это я. Поэтому делай, что хочешь. Не живи прошлым. Не полагайся на будущее. Не жалей о том, что хочешь сделать. Хорошо. Клонит в сон. Пойду. Не уходи. Давай общаться. Продолжим. Хорошо. Говори. Я выслушаю. Расскажу тебе, что думаю о гостевом доме. Ты была там. Городские люди, особенно люди, родившиеся в городах, никогда не были вместе настолько близком к природе. Это не так уж и оригинально. Транспорт удобный. Такие люди в стрессе, как я, когда приезжают туда, хотят посмотреть на небо и облака. И весь день думают о том, чтобы поесть. Возникло ощущение, что окружающая обстановка исцелила меня. Это как буферизация жизни и реальности. Буферизация. А потом Седжи Яо сказал: хороший предприниматель — это хороший рассказчик. Думаю, у меня большой опыт. Это хорошая история. Я не знаю, что сказать. Он изменил тебя. Это лишь означает, что у меня есть идея стать боссом. Ты многое рассказала, но это все только ради мужчины. Он важная часть. Но я хочу и мужчину, и свою карьеру. Хорошо. Молодец. Кажется, ты взяла себя в руки. Я поддерживаю тебя. Удачи. Сестра, рискованно открывать гостевой дом. И у меня нет много денег. Родители подумают, я снова буду голодать. Твой парень умеет готовить, тебе не придется голодать. Он пока не мой парень. Сестра, когда я начну свой бизнес, если мужчина, который мне нравится, уйдет, и я терплю неудачу в бизнесе, что мне тогда делать? Живи настоящим. Хорошо. Живи настоящим. Живи настоящим. У тебя есть оружие, которого нет у других. Твоя сестра. Иди спать. Я не чувствую ног.
Осторожно, не чувствую. Будь осторожна. 听落雨掉进寂静的森林，看夕阳直下远山的风景，无言的水滴悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起，云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云，鱼肚白升起悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起